There's no doubt about it. Cypher's working on something in Central Africa. There's evidence they've been in contact with private forces operating in the region. We follow that evidence. We should learn what Cypher is after. Diamond Dogs has gotten a lot bigger. Now's the time to take the offensive. Head back to the ACC for your next mission. Привет, это Metal Gear. Так. Список миссий. Непроглядная тьма. Опять этот вертолет вызывать. Мог бы и быстрее лететь. Странные они. Фанатики какие-то. И спать на рабочем месте. Просто улетай отсюда. Сотрудники устроили драку. Они там обалдели. Our old friend Zero hasn't been seen in public since you left the States. That was over 10 years ago now. You suspect that he was responsible for the accident at your base in the Caribbean. But at that point, Zero was already bedridden. So it never felt right to me that Zero gave the order. Specify. Now that I've seen the man Emmerich was working for, I'm sure he didn't. I know that man. He was our old friend's XO. A man without a face. Not one you want to look at anyway. Skull face. He's the one who destroyed your base 9 years ago. The unit he commands, XOF, was Cypher's strike force. But he since split from Zero and used XOF to usurp control over Cypher itself. In other words, the Cypher we're hunting isn't Zero. Beyond Zero is a void that's even darker. Skullface. Все, он закончил бубнить. О, сокращение срока доставки. Please select a mission. Можешь быстрее грузиться. Непроглядная тьма. Эпизод 13. Downstream have no drinking water.
response to the pipeline from that facility. Taking it out should end the leak. The client this time is an environmental NGO. Destroy the facility. Stop that leak. This may seem like straight-up philanthropy, but there's another reason we agreed to it. The Mithinda oil field was outdated. Abandoned. Then the rebel group UNITA moved in, taking it upon themselves to kickstart operations. UNITA's been rapidly modernizing its arsenal. Rumor has it someone's been selling them U.S. military hardware. Intel's analysis suggests the broker's a front company, Cyphers. Keeping tabs on UNITA could tell us who's pulling its strings. Высаживайте меня уже. Наконец-то он закончил болтать. Я даже не читал, что он там рассказывал мне. Их тут двое только. Где остальные? В домах опять прячутся. Сейчас окажется, что их там 50 человек за этим домом стоит. Какой он глазастый, а? Ой, как ты ползаешь-то. Он решил проверить. Минус. Этот что-то заподозрил. Ой, эти уже не на русском говорят. Сейчас тебе сюрприз прилетит. Привет. Вон там кто-то бежит. Сейчас забомбим его. Мы это, пожалуй, заберем. Тут даже субтитры не пишут. Обокрал их. Но ничего же страшного нету в этом. Как далеко надо бежать-то?
Лучше бы они вообще молчали. Кто-то говорят непонятно что. Будь начеку. Какие у него рефлексы крутые. Они даже сообразить не успели. О, машина есть. Пулемет надо украсть. Там еще миномет есть. Давай. Гоним, будем туда ехать целую вечность. Могли бы меня и подальше высадить. When the oil dries up, they abandon the facility. Then it's only a matter of time before the aging equipment starts leaking crude. That means United's takeover is the perfect cover for Saner. Now they can blame the spill on a bunch of oil thieves. However you look at it, Saner's far from squeaky clean. Отлично. Я почти приехал. И тут лагерь какой-то. Могли бы обновить мне глушитель. А то я еще могу выстрелить раз 5. Или 10. Как классно. Ты можешь что-нибудь сбить вообще? Ну все, меня спалили. Зачем ты вид поменял? Как его поменять? Нет, мне это не нравится. Это все из-за этого вида. Пока я... Думал, как его поменять, меня убили. Boss, destroy the oil facility and stop the flow of oil. To prevent the machinery being turned back on again, you need to turn off the oil transfer pump and destroy the oily water separator tank. Check the details on your iDroid. Please select a drop point. Supplies requested. Давайте, скидывайте мне быстрее. Вы обещали мне их быстрее сбрасывать. Или они лететь просто быстрее будут? Где они летят-то? Все, я готов воевать.
Так, там еще один был. Analysis complete. Я надеюсь, он не увидит, как этот улетает. У него пулеметик здесь неплохой. Ура! Я уж думал, ничего не получится. Он поднимет тревогу. Но он слишком глазастый. На вышке своей сидит там. Пялится. Да боже, чего ты вытворяешь? Поверни свою задницу. Сейчас и пулемет украдем ваш. Они могли бы еще вертолет прислать, я бы туда их пушки скидывал, которые после них остаются. Так, может остальные спят? Вот этот вот явно не спит. Хочешь сюда пойти? Давай, мы подружимся. Вон тот увидел, гад. Тревогу подняли. Вот я их краду, а потом они на меня работать будут. Эти обезьяны. Они же тупые. Убираем их с нашего пути. Их теперь точно никто не разбудит. Не приведет сознание. Что мне сделать надо? Насос отключен. И сепаратор уничтожен. Как отключить-то? Ну ты урод. Прибежал сюда еще, главное. Все, у меня нет глушителя. Если я пальну, это уничтожится? Надо сначала насос отключить.
А как его отключить? Зачем ты повернулся? Просто оглушил бы тебя и все. Как туда попасть-то? Классно прыгнул. Но мог бы и зацепиться для приличия. Что это? Трупы? Что можешь сказать? Я его усыпил. Хотя его можно в чувство привести. Ну все. В шортиках. Как отсюда выйти-то? Вон я вижу, эти бегут. Я не могу через забор перелезть. Мог бы быстрее взламывать немножечко. В вашем районе ожидается дождь. Блин, сказали бы сразу, кем она перекрыта. Мне хана.
Я же не знал. Ладно, давай наденем шапочку. Хотя я бы и без нее справился. Это можно и пропустить. Теперь он выглядит более серьезно. Я иду уже куда-то не туда. Как я в прошлый раз отсюда вышел? Тут всего двое, а остальные там снаружи. Они слышали выстрелы. Сейчас моя курица сработает, да? Его мы украдем. Тревогу подняли свою. Убегай. Все, у меня пропала моя шапочка. Мне долго убегать надо будет. Ох, ладно. У меня еще две ракеты осталось. Может, без этого робота было бы быстрее. Дождь заглушает звуки. В шуме дождя противнику сложнее расслышать ваши шаги, поэтому вы можете смело перемещаться на любой скорости, если, конечно, пригнетесь. Development project has been added. О, что-то развивать там могу. Он полный, нет? И ничего не произошло из-за этого. Прикольно. They were behind what happened. They hired the PF, not UNITA. They restarted the facility all the while pretending they were the victims. One other thing. Singer's Johannesburg head office is just a room in a multi-tenant building. Company's essentially non-existent. 3 years ago, that investment fund stepped in and started gutting it through a series of mergers and sell-offs. And get this, the fund itself no longer exists either.
It's a shell corporation. Meaning someone is just using Saner's name from the shadows. But what about those strange corpses? Just what the hell were they doing over there? Ну, доступна разработка вооружения для этой фигни. Я могу ее брать. Ну вот, доступна модификация. I've customized a walker gear just for you. It features a silent running system, great for infiltration missions. And you can also summon it to your location. I've taken the liberty of calling it the D-Walker. It's armed with a suppressed tranquilizer gun. If you want to add other weaponry or upgrade the chassis, give the order from your iDroid. Его вызывать теперь можно? Транквилизаторы там. Вы такой фигни здоровый. Boss, I've updated the mission list. We received a new job offer. It doesn't seem connected to Cypher or Skullface at all. But if it goes well, we may get an Afrikaans interpreter. The details are on your iDroid. О, рука моя. Позволяет применять эхолокацию для поиска противников, пленников и животных. Please select and drop supplies requested. Тут еще строится до сих пор. Supply drop complete. Please specify a project. Что это? Какого напарника еще? Вот этот конь, а вот эта штука, мне ее, похоже, выбрать можно. Улучшение этого модуля позволяет увеличить боезапас дополнительного оружия и продолжительность непрерывного огня. Позволяет быстрее перезаряжать дополнительное оружие, тем самым снижая уязвимость в бою. Я в домике. Эй! Чё нажимать-то надо? Что это за кнопки? Почему 80%-то? Почему я не могу? Ой, ладно. Думаю, на этом можно закончить. Пока.